Твою ж мать! Пиздец. Если будет гимн, мы знаем, то сюда можно Охуеть. есть победитель. Заголовок. Господи, какой же ты идиот, а? Стукнулся? Republik Abchasien, was eigentlich zu Georgien gehören sollte, aber sich abgespalten hat. Осторожно. Всего до кусок. Дай, дальше пройди, потому что вот там уже можно. Чего? Зачем он так сделал? Я не знаю. Всего до кусок. Твою ж мать! Вы въехали? Да! Дома сидеть? Ехать туда сразу. Какая разница? Все равно не ехать. Типскую лес. Здесь сделан, значит не видел. Бля, сейчас все равно едем через Трофимский мост, ебать. Сейчас не видно. Ух, бля, Ебать мой. как красиво он уебал. Он должен был пропустить. Уи, приключения.
что, дурак, да?